Привет, друзья! Сегодня с утра пришел завести мотор, снять стук мотора на холодную. Вчера считал, специально заводил. Это с самой покупки это было. Зимой чуть дольше, летом короче. В общем, досчитал 35-40 секунд это длится. Сейчас заведу, послушаем. И главное, интересно, что я завожу, начинается не сразу, а через, допустим, 3-5 секунд. Итак, завожу, сцепление не отжимаю, на улице примерно плюс 5. Вот он, звук. Я сначала думал, что это гидрик какой-то один. Но в последнее время стал склоняться к тому, что это перекладка поршня или поршней. Все, закончено. Сейчас где-то в районе 38 секунд, 40. Все, больше нету. Масло у меня Рольф 540 обнинское. Заменил примерно 1000 километров назад. Было нефтезаводское, Омского нефтезавода. Было то же самое. Думал, заменю, перестанет, нет, не перестало. В общем, вот такая проблемка висит. Жду ваших комментариев.